продаже появилась отличная однокомнатная квартира по адресу Чихачева, 12. Посмотрите, какой зеленый двор. Сейчас мы с вами попадаем в квартиру. В квартире сделан качественный ремонт. На стенах декоративная штукатурка. В прихожей остается шкаф-купе новым покупателем. Сейчас мы с вами попадаем в кухню. Кухня у нас 6 квадратов. Кухонный гарнитур остается новым покупателям в подарок. В кухне также у нас на стенах декоративная штукатурка, натяжные потолки. Ванная комната полностью в кафеле, также натяжной потолок, сантехника вся заменена. Сейчас мы попадаем с вами в комнату общую, 17,5 квадратов. На стенах у нас обои под покраску.